Серег, чё, как дела у тебя? Нормально? Храбик уебал? Да, ебал. Сколько раз? 20? Да ладно? Да. Серьезно, как ебал? Стоит. Не, Кто самый криминальный в ТЗ? Серега, кто самый криминальный у нас? Евген Конев. Это пиар Евгена. Это чистая реклама. Серег, как храпули ебал, покажи. Стоя в туалете с А сигаретой. Покажи, как. покажи на стене. Ганимал, слышишь, это на YouTube идет в канал. Уже есть канал причем. Тогда привет. Как крапули ебал, покажи. Не, ну покажи на стене. самолет. Покажи самолет. Заебись. О, это так мало-то.